делюсь с вами удивительным открытием, которое перевернуло мою жизнь и жизни многих людей. Это невероятно простой, но потрясающе эффективный метод, который приносит радость, здоровье и гармонию в семью, коллектив и даже целые сообщества. Все началось с одного снимка. Я пересматривал старые фотографии и обратил внимание на кадры, где я смеюсь. Выбрав один из таких снимков, я увеличил его и повесил на стену в своей комнате. Казалось бы, обычная фотография, но она начала творить чудеса. Каждый день, поглядывая на этот портрет, я словно заново открывал себя. Я начинал видеть себя по-новому, не уставшим, не обеспокоенным, а счастливым, живым, наполненным светом человеком. Постепенно тревожность начала уходить, настроение улучшалось, но самым неожиданным стало то, что через три месяца у меня полностью исчезли симптомы наследственной гипертонии. Я был поражен подошел к фотографии, улыбнулся и сказал ⁇ так вот какой я на самом деле ⁇ жизнерадостный и здоровый ⁇ Тогда я понял, позитивный образ, зафиксированный на фото, проникает в сознание, трансформируя восприятие себя и своего состояния. Но главное, что я победил депрессию, которая долгие годы сковывала меня. Оказывается, регулярный контакт с собственным позитивным образом способен кардинально изменить эмоциональное состояние. Ученые подтверждают, что мозг воспринимает улыбку, даже запечатленную на фото, как реальный источник радости. Исследования нейропсихологов показывают, что при взгляде на счастливое изображение активируются зоны мозга, отвечающие за выработку серотонина и дофамина, гормонов счастья. Я не мог оставить это открытие при себе. Рассказал друзьям, близким, они тоже решили попробовать, и вскоре я стал получать обратную связь. Люди замечали значительные улучшения в своей жизни, исчезновение тревог, улучшение самочувствия, укрепление семейных и рабочих отношений. Кто-то избавился от хронических болезней, кто-то начал чувствовать себя увереннее, а у кого-то наладились взаимоотношения в семье. Многие делились, что в их жизни стало больше смеха и тепла. Мой дом теперь украшен не только моим портретом, но и охочущими фотографиями супруги, детей и внуков. Какой невероятный эффект возникает, когда смотришь на улыбающиеся родные лица. Доброжелательность, легкость, поддержка. Теперь это стало нашей нормой. Мы постоянно шутим, радуемся мелочам, поддерживаем друг друга. В такой атмосфере просто невозможно болеть. Я решил рассказать о методе родителям моих учеников. Они с воодушевлением приняли идею, и мы начали эксперимент. В классе, где ранее были конфликты, резкость и отчужденность, После размещения хохочущих портретов детей атмосфера изменилась. Один из учеников написал в сочинении ⁇ Всем нравится моя улыбка, и мне больше не нужно привлекать внимание дерзостью ⁇ А ведь раньше я был настоящим хулиганом. В школе исчезла агрессия, дети стали дружнее, стали поддерживать друг друга. Это был главный результат, ради которого стоило попробовать. Очень важно правильно разместить фотографии. В семьях, где детям не хватает внимания, фотографии вешали в ряд по краям. Родители, в центре дети. Фотопортреты родителей были крупнее. 20 на 30 сантиметров. У детей 15 на 20 сантиметров. Внизу сделали подпись. Один за всех и все за одного. Уже через месяц в семьях прекратились споры, атмосфера изменилась, все почувствовали себя единой командой. Я убедился, что метод работает и в профессиональной среде. В одной пекарне я предложил сотрудникам сфотографироваться смеющимися и разместить снимки возле рабочих мест. Мы пригласили фотографа, и процесс съемки сам по себе стал праздником. Взрослые радовались, как дети, шутили, смеялись. Фотографии получились потрясающими. После этого сотрудники стали говорить, что не променяют свою пекарню ни на какое другое место работы, потому что нигде больше не найдут такой теплой и радостной атмосферы. Метод сработал даже с моим сыном. Я сделал его фотографию с подписью «Вот я какой веселый и жизнерадостный». И каждый день подводил его к портрету, говоря «Здесь ты настоящий». И вскоре я начал замечать изменения. Он стал уверенным, уравновешенным, открыл в себе лидерские качества. Это был невероятный прогресс. Трудно предсказать, как именно ваша смеющаяся фотография повлияет на вас. Одним она помогла легче перенести сложную беременность, другим – преодолеть депрессию, Третьим, быстрее выздороветь после травмы. Но одно можно сказать точно, положительный эффект будет обязательно. Люди замечают, что иметь такую фотографию скоро станет таким же обычным делом, как чистить зубы по утрам. Под влиянием хохочущих портретов меняется не только настроение, но и восприятие самого себя. Формируется новая самоидентификация, меняется поведение, улучшаются отношения с окружающими. Благодаря этому исчезают многие психосоматические заболевания. Наибольший эффект наблюдается в семьях, в коллективах на работе, в учебных заведениях. Этот метод не требует затрат, сложных техник или долгих тренировок. Все, что нужно, ваша улыбающаяся фотография на видном месте. Вы удивитесь, как сильно она может изменить вашу жизнь. А что если попробовать прямо сейчас? Представьте, какими яркими красками заиграет ваша жизнь, если вы будете видеть себя счастливым каждый день. Попробуйте и расскажите о своих результатах. Так мы добавим в свою жизнь больше радости, тепла и счастья и на Земле быть добру. А как вы побеждаете свою депрессию? Будем рады узнать ваше мнение в комментариях. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на наш канал, нажать на колокольчик и выбрать ⁇ Все ⁇ Ставьте нравится, лайки, большой палец вверх, пишите комментарии, поделитесь видео с друзьями. Пусть видео о хорошем и полезном смотрит больше людей.